И мы снова пробуем этот отвратительный продукт. И это курт. А еще были комментарии по поводу того, что нужно было начинать с обычного оригинального курта, поэтому мы сейчас попробуем как раз вот такой обычный белый курт. Я специально разломала его на несколько кусочков, чтобы мне было удобнее его пробовать. И первый способ, который мы попробуем, очень много комментариев было по поводу того, что его нужно долго держать во рту и рассмактывать. Хорошо. Это еще более отвратительно, чем его кусать. A few moments later. Я определенно занимаюсь какой-то хуйней, потому что на протяжении нескольких минут это находится у меня во рту. Абсолютно ничего не поменялось. Единственное, что как будто бы я начинаю привыкать к этому вкусу, и он уже не кажется мне противным настолько. Хотя он все такой же противный. Наверное, он стал на 1% менее мне противен. И второй популярный комментарий по поводу того, как нужно есть курт, был насчет того, что его просто нужно облизывать. Возьмем какой-нибудь такой. Я думаю, что он с добавлением красного перца. После предыдущей пробы, как будто бы у меня все рецепторы атрофировались, и я как будто бы вообще ничего не чувствую, никакого вкуса особо нет. Хорошо, даже если я буду это облизывать, то сколько лет мне нужно облизывать, чтобы съесть этот один кусочек? Чувствую небольшую остроту на языке, и больше ничего не чувствую. Ради вас попробую откусить, а вдруг этот с красным перцем мне все-таки понравится. Ну, слушайте, на 5-й раз это уже не кажется настолько противным, правда. Если бы он был менее кислым и чуть меньше был бы привкус вот этого кислого молока, мне кажется, мне бы даже понравилось. Я искренне верю в то, что домашний курт совершенно другой, и мне кажется, он вкусный. Но этот абсолютно нет. Слушайте, его даже можно приживать. Вот этот из всех оказался самый сносный.